Добрый день, в эфире программа «Особое мнение». Сегодня ее веду я, Алексей Соломин, и напротив меня лидер ЛДПР Владимир Жириновский. Здравствуйте, сегодня особое мнение ваше. Добрый вечер. Ну и на злобу дня, так сказать. Пожалуйста. Если бы вы вчера пришли, мы бы, может быть, и вчера с этого начали. Неясная ситуация с господином Каримовым, президентом Узбекистана. Но обсуждается уже достаточно широко и прочно, что он находится либо при смерти, либо умер. С вашей точки зрения, его смерть, что изменит в отношениях России и Узбекистана? И какие, может быть, проблемы она создаст для нас, для политики? Ну, у нас блестящие возможности вот в Средней Азии в таком добровольном формате приводить к власти пророссийских руководителей. Нам самим. Да, потому что там все знают русский язык, иной раз лучше, чем родной. Я уверен, что Ислам Керимов очень хорошо по-русски говорил, а узбекский ему применять-то негде особенно. Ташкент весь по-русски говорит. Это мои родные места, так сказать. Я много раз бывал там. Ну вот Ашхабад. Вот ушел Ниязов, пришел, так сказать, другой руководитель. То есть это вот способ смены руководства только через смерть. Она может быть естественная. Тут все-таки возраст, 78 лет, по-моему. Но в любом случае мы должны быть готовы были бы к тому, чтобы все-таки были какие-то пророссийские силы. А мы готовы в данном случае, как вы думаете? Я думаю, что какие-то шаги предпринимались. Потому что 2005 год, события в Андижане, мы помогли Каримову. Тогда ему готовили там оранжевую революцию, как в Киргизии. Мы встали на его сторону. И это перевесило чашу весов, иначе внутри Узбекистана могли бы появиться силы, и они могли бы одержать победу, как это уже дважды было в Киргизии, Бишкек, где я тоже бывал, там у меня везде родственники живут. Поэтому вот это вот задача наша. Украина также могли сделать, Белоруссия, даже Прибалтика. А вот эта зона влияния российского руководства должна ограничиваться странами СНГ, или она как бы без границ каких-либо? Ну, пускай хотя бы будет страны СНГ. Ну, и мы можем влиять и на соседние, допустим, Финляндия, Польша, та же Румыния через Молдавию, вот, Приднестровье. Влиять нужно на весь мир. Но если мы влезаем очень далеко-далеко в Латинскую Америку, то здесь лучше договариваться с американцами. Был вариант, когда американцы предлагали: мы усиливаем наше влияние на Финляндию, но оставляем в покое Кубу. То есть такой размен. Куба американцам, Финляндия России. Я не имею в виду оккупация или свержение существующего строя, но они уходят из зоны влияния на Финляндию, а мы оставляем в покое Кубу. А как уж там получится, это уже другой вопрос. То есть вот такие вещи нужно было делать. Вполне. Могли бы договариваться. Вот сейчас, смотрите, легкий такой размен, по-моему, есть. Когда посол США в Молдавии сказал им, что есть Молдавия. Мы не признаем, что Молдавия часть Румынии. Намекнули руководителям Молдавии, что давайте не пытайтесь здесь противостоять России и попытаться объединиться с Румынией. Вот видите, уже есть какой-то плюс. Вроде бы Бараку Обаму не нужна еще одна горячая точка в Европе. Поэтому можно было договариваться. Бараку Обаме вообще мало уже что нужно, мне кажется. Но тем не менее, нет, он ему нужно для Хиллари Клинтон, он уже не для себя. Теплое местечко. Ему выгодно все-таки добиться победы Хиллари Клинтон, чтобы показать, что он уходящий президент, но у него такой авторитет. Он сделал все, чтобы победила представительница его же партии. Ему это будет приятно. Третий срок в Америке будет править президент-демократ. А вот вы сказали, что для азиатских государств, в общем, нормальное явление, когда лидеры уходят в результате своей смерти физической, а не в результате демократических процессов. В отличие, кстати, от США, где они меняются регулярно. Вы считаете это нормальным процессом? Это характерно для всего Востока. То же самое Ирак. Ну, они бы хотели там многопартийность, выборы, но все-таки большинство жителей Ирака согласны, когда есть руководитель один. То же самое Ливия.
В 2003 там руководитель неестественной смертью, насколько я помню, умер. Нет, это понятно уже, когда вторглись США. Я имею в виду вообще всю обстановку Восток, вся Африка. Так это правильно? Это стагнирование? Нет, это специфика региона. Если мы им навяжем многопартийность, долго не продержится. Придет военный диктатор обязательно, и будет еще хуже. Восток есть Восток. Вот сейчас уходит Керимов, придет Керимов-2. Если там попытаются сделать многопартийность... Или Керимова. А? Или Керимова. Ну, я имею в виду, в любом случае, это дочь, может быть, или ближайший его там зять, может быть, и так далее. Я имею в виду, что Узбекистан, ему выгоднее, вот именно, что был руководитель. Почему? Что такое Узбекистан? Это же советская власть сделала. Это были Эмираты. Эмир, допустим, значит, Самаркандскую, даже там, по-моему, там хан Самарканда. Значит, там несколько эмиров было. Бухара, эмир Бухары. Даже сказка Насреддин Ходжа. То есть они привыкли. Эмир по-русски начальник. Вот есть начальник. Все. Возьмите Ливия. Современная страна, но там нет понятия партии, профсоюза и парламент. Зачем нам влезать туда? Поэтому здесь нужно... Вот смотрите, что сделали советские коммунисты. Они стали навязывать наши порядки. Тогда появились отряды басмачей. Террор начался. То есть они искусственно создали в Средней Азии гражданскую войну. Потом они же продолжили в Афганистане. Там они стали проводить водную реформу. Нельзя этого делать. Там был Захир-Шах Афганистана. Наделали ошибок, грубо говоря. Да. Нельзя этого делать. С вашей точки зрения, нынешняя Россия – это восточное в этом смысле государство или все-таки западное? Нет, мы западное. Но это нужно раз и навсегда всем понять, мы неотъемлемая часть западного мира, но у нас проблема военно-географическая. Мы из 100 лет 70 воюем. Нам навязывают войны. А мы разве условиях... не пытаемся для этого ничего сделать? Мы не хотим этого. Нам навязывают. Вы говорите, нам нужно следить за тем, чтобы наши руководители были близкие нам руководители были в азиатских странах. Это другой вопрос. Но это навязывание своей политики? Конечно. А как американцы делают, немцы, французы, все так делают. Все стараются. Иран, допустим, возьмите. Вот сейчас шиитское руководство Ирака, им это очень выгодно. Ирану. Хезболла, допустим, тоже все это выгодно. Вот. Поэтому здесь направление должно быть то, что, допустим, уже ЛДПР неоднократно об этом говорила. ЛДПР. Вот сегодня у нас направление на юг. Пожалуйста. Иран, Турция. Мы помогаем Сирии. Попросит Ирак, будем помогать. В Средней Азии, пожалуйста, здесь мы тоже могли бы действовать. Но направление южное, видите? Не Дальний Восток, Япония, Корея, Китай. Не Запад, Евросоюз, НАТО, США, а на юг. Поэтому мы должны обязательно влияние свое оказывать. В Узбекистане было 2 миллиона русских, а сейчас 1 миллион. Один уехал.